на чудесную полянку с неба упала необычная конфета. Красивая-красивая, вкусная-вкусная. Вдруг, откуда ни возьмись, прибежал веселый барашек. И он решил эту конфетку ото всех спрятать. Бежали добрые тучки и полили конфетку волшебным дождем. Смешные капельки впитались в землю, и конфета дала росток. Появилось конфетное дерево. На волшебную полянку забрел мальчишка. Ой, что тут было? Ух ты, конфеты! Он их ел. Толстел. И лопнул! Вот это взрыв! И на месте поляны появился большой конфетный лес. Впереди самый главный конфетный праздник. Конфетки уже поспели. Будьте осторожны. С наступающим Новым годом!